Для чего вот эта вот секция создана? Эта секция не создана для того, чтобы вы научились драться и на улице кого-то бить. Вот постоянно на улице какие-то митинги бывают, еще что-то там. Кто-то с кем-то дерется там. Русские с нерусскими там. Русские с русскими, нерусские с нерусскими, неважно. Не дай Бог, я узнаю, что кто-то где-то в чем-то участвовал. какие то драка массовых или еще что-то. Сюда больше близко не подойдет. И плюс, я такого человека не знаю. Не важно, кто такой нации, не важно, кто какой веры, не важно, кто какого цвета. Если хороший парень, он всегда хороший. Плохой парень, какой бы нации не был, он плохой. С плохими, если мы их будем бить, автоматически мы тоже становимся плохими. Я не знаю, кто виноват, кто не виноват, драться нельзя. Посадят или еще хуже, кого-нибудь вы убьете, это всю жизнь, представляете, мучиться. Убили человека, у него есть отец, мать, брат, сестра. Не важно, кто он. Человек же. Поэтому, поэтому, поэтому тренируйтесь, занимайтесь спортом. Всю свою энергию направляйте на спорт. Дружите все друг с другом. Тут я знаю, что 20 национальностей. Общайтесь с друг с другом, дружите друг с другом. Обменивайтесь телефонами. Если вам тут кто-то по башке надает, не надо зло стоить. Тут все учатся. Кто-то кому-то дал, кто-то кого-то бросил, кто-то еще что-то. Все относитесь друг к другу хорошо. Понятно? Все, давайте теперь давай, снимаем